Вот так он выглядит, станок в разобранном виде. Собирается он легко. Здесь закручиваем. Пока закручу плотно, чтобы держать было удобно. Здесь. Это регулируем по высоте, которую вам удобно под канву. Давайте попробуем. Ну, вот так вот. Я покажу, как ее натягивать. Ой. Так. Крутим. Собирается он достаточно легко. В общем, вот так вот он выглядит в собранном виде. Вот. То есть, вот канва, и вы работаете. Я, когда канву натягиваю, я сюда вешаю, цепляю лампу. В общем, показываю. Сейчас я немного ослаблю и покажу, как это все делается. Вот, допустим, канва, ваша работа. Натягивается очень легко. Палочка, вы канву на палочку и вставляете вашу канву. Здесь то же самое. Если вам кажется, что недостаточно плотно заходит, то можно, в принципе, сюда еще положить тонкую хбшную какую-нибудь тряпочку, отрезать. В общем, делается это вот так вот. То есть вы вот вверх натянули, закрепили, здесь подтянули и закрепили. Канва плотно сидит. То есть здесь шайбочки, их тоже затянули, чтобы она стойко, устойчиво стояла. И вот, пожалуйста, для работы, то есть очень удобно. Вот так вот она выглядит. Собирается очень легко. Вот такой станок для вышивания.